привет! Сегодня будем вязать вот такие варежки-митинги крючком. Это очень удобная вещичка. То есть, когда нужно быстренько снять, чтобы не снимать полностью наши рукавички, перчатки или там варежки. Раз сняли, что-то сделали пальчиками и обратно надели. По пряже я буду использовать Yarn-Art Merino Deluxe 50 в составе 50 шерсти и 50 акрил, в 100 граммах 280 метров, и цвет у меня 359. Крючок номер 4. Хочу сразу уточнить, что здесь не будет какой-то определенной схемы вязания варежек, потому что у всех ручки абсолютно индивидуальные. У кого-то здесь широкое запястье, у кого-то очень узкое. Здесь ширина ручки разная, длина рук у всех абсолютно разная. Поэтому здесь я покажу принцип вязания, по которому вы сможете связать варежки на именно свой размер ручки. Сейчас я замерю все параметры своей руки. Возможно, у кого-то, если будет такая же ручка, то вам будет намного проще вязать. Я вам буду рассказывать точное количество рядов, сколько я провязала, ширину и так далее. Так, смотрите, к примеру, вот от начала кисти и до пальчика самого, до среднего, у меня 16,5. Так, запястье у меня примерно 16 сантиметров. И если нужен этот параметр, вот обхват 20 сантиметров. Вязание я вам буду показывать на другом цвете пряжи. Это аналогичная пряжа связанных варежек, потому что на черной будет абсолютно ничего не видно. То, что я буду показывать, я возьму другой цвет. Итак, начинаем с вязания резиночки. Резиночку мы делаем любого размера, какая вам нужна. К примеру, возможно, вы захотите коротенькую, возможно, вы хотите сделать намного длиннее, и чтобы ее можно было подворачивать. То есть смотрите сами. Для моей резиночки я изначально набираю 15 воздушных петель. Набрали 15 воздушных петель. Далее вот косичка наша. Чуть-чуть разворачиваем. И за вот эти бугорочки будем вязать столбики без накида в каждую петельку до конца, начиная со второй, вот наша вторая петелька от крючка, соответственно, вот этот бугорок. Вяжем столбики без накида. Так, подошли почти к концу, провязываем последнюю петельку. В конце каждого ряда, что здесь, делаем всегда петлю подъема и разворачиваем вязание. Вот что получилось. Вот у нас косичка. И будем всю резиночку вязать за заднюю стеночку нашей косички, столбики без накида. То есть вяжем сейчас во вторую петельку от крючка, за заднюю стеночку петли, столбики без накида, и так до конца. Подошли почти к концу. Вот у нас остается одна петелька, не за заднюю стеночку петли провязывать, а за всю косичку. Таким образом у нас краешек этот, и с этой стороны также будем делать в последнюю петлю, будет упрочнен, если мы будем вязать за всю петельку. Также делаем петлю подъема, разворачиваем, и все то же самое за заднюю стеночку петли со второй петельки от крючка вяжем столбики без накида. Вяжем нужную длину резиночки. Сейчас я довяжу нужное мне количество рядов и вернусь к вам. Еще уточню два момента. Первый — это то, что мы будем вязать абсолютно идентичные две детали. То есть мы не будем делать так, что сначала одну свяжем, а вторую как бы зеркально. То есть это у меня до вот этого момента вот эти детали. Это абсолютно идентичные детали, то есть я их вязала, вот, то есть они, если так сложить их, это абсолютно в одну и ту же сторону я вязала, все то же самое, то есть различие лишь в том, что потом, когда мы свяжем вот эти детали, вот так положим их и просто с разных сторон будем начинать вывязывать вот эти кармашки.
И второй момент, для вашего удобства я советую вязать их параллельно. То есть высунула один кончик пряжи с середины мотка, другой с начала моточка и вязала параллельно. То есть я связала здесь резиночку, потом здесь резинку. Здесь, к примеру, несколько рядов провязала, потом тут сразу же начала вязать. Потом, к примеру, перешла к пальцу, вывязала палец, потом перешла на эту варежку, здесь вывязала палец. И так прям поочередно, чтобы они мне не отличались, то они у меня получились прям идентично, одинаковые. Итак, мы связали нашу резиночку. Она у меня получилась в нерастянутом виде 18 сантиметров. Вот она такая эластичная. Если у вас, к примеру, отличаются параметры от моей руки, просто вот провяжите, к примеру, определенное количество рядов, вот так рукой придерживаете, защипните пальчиками и вот так продевайте. То есть, чтобы она у вас пролезала через вот это у нас самое широкое место, через широкое место, и чтобы здесь на руке она была не сильно свободная. Опять же, если вы хотите свободно, вяжите свободную. Но я вязала так, чтобы она облегала. То есть, вот так раз защипнули, продели, нормально все снимаете. Будем сейчас сшивать. У меня вязание закончилось на той же стороне, где я начинала вязание, то есть вот они два хвостика. Сейчас складываем резиночку пополам, любой стороной. Резинка двусторонняя. Так, вот у нас вязание. Не отрывая вязание, будем сейчас соединять резинку. Продеваем крючок в первую петельку, там, где мы начинали. И захватываем вот эту петельку, где мы закончили наше вязание, и продеваем через петлю. Далее ищем следующую петельку, продеваем через всю петельку на ближней к нам косичке и захватываем дальнюю стеночку, дальней от нас косички. Продеваем через две косички и сразу же в нашу петельку. То есть будем вязать соединительными столбиками. Далее следующая косичка, цепляем за целую косичку, на второй косичке дальнюю от нас стеночку. Сшили резинку до конца, ниточку не обрезаем, выворачиваем резинку на лицевую сторону. У нас получились такие ряды, вот у нас как бы выпуклый рядок и вот желобок, выпуклый и вот желобочек. И то есть в каждый ряд будем провязывать столбик без накида. То есть, к примеру, вот тут мы закончили вязание. Можно сделать одну петельку подъема для удобства. И вот, к примеру, вот он наш желобочек. Вот желобок. В него, в самую вот сверху петельку, делаем столбик без накида. Далее вот она у нас как бы выпуклый ряд. В него провязываем один столбик без накида. Далее у нас опять желобок, в него провязываем столбик без накида. Далее вот выпуклый, сверху провязываем столбик без накида. И так в каждый рядок до конца провязываем столбики без накида. Так, вот я подошла к началу вязания. Вот моя последняя петелька. И я подсоединяюсь прямо в первую петельку, которую мы провязали. Также с столбиком без накида. То есть мы будем вязать варежку по кругу, без столбиков подъема, просто по спирали. Для тех, у кого такие же параметры, как и у моей руки, я провязала по кругу, у меня получилось 35 петелек. Далее, без изменений, без каких-либо прибавок и убавок, я сейчас буду вязать 6 рядов. То есть сейчас мы вяжем в каждый столбик, в каждый столбик предыдущего ряда. Вот мы сейчас увязали, в каждую петельку вяжем столбик без накида. 6 рядов. То есть сейчас мы будем вязать вот эту вот часть. И встретимся через 6 рядов. Для вашего удобства, просто чтобы примерно понимать, где начинается ряд, можно вот такой маркер поставить, чтобы вы по нему ориентировались, что вот, к примеру, мы сейчас свяжем один ряд и пометили себе в тетрадке, чтобы вы примерно понимали, где начинается у нас ряд. Мы провязали 6 рядов столбиков без накида. Смотрите, я предлагаю вот этот шов, где мы сшивали резиночку, сделать сбоку, то есть сбоку перчаточки, варежки. Так, и сейчас следующие ряды мы будем уже вывязывать вот эту часть, где у нас ручка вот так расширяется к большому пальчику. Смотрите, во-первых, вот это количество рядов вы сами смотрите, какое вам нужно, возможно, вам нужно поменьше.
Далее, последующие 8 рядов мы будем вязать таким образом. Первый ряд провязываем до конца, делаем прибавку, то есть 2 столбика с накидом в одну петельку. Далее вяжем второй ряд, просто столбики без накида. В этом месте опять же вяжем 2 столбика без накида в одну петельку, то есть прибавка. Также 3, 4, 5, 6, 7 и 8 ряд. И за счет этого у нас будет выявляться вот такое прибавка, увеличение в объеме нашей варежки. То есть показываю, смотрите, вот мы закончили наши 6 рядов предыдущие, вяжем. Смотрите, также можем оставить вот этот маркер для примерного понимания, где у нас начинается ряд и заканчивается. И то есть сейчас вяжем первый ряд, столбики без накида до конца. И здесь примерно над маркером, вот эту нашу петельку, в нее мы провязываем прибавку, то есть 2 столбика без накида в одну петельку, первая, и в эту же петельку второй столбик без накида. И смотрите, чтобы во всех последующих рядах прибавки шли вот как бы друг над другом, то есть чтобы они не были одна здесь, другая здесь, другая здесь, а нужно, чтобы у нас вот почему такой переход получается, потому что у меня прибавки ровно идет одна над другой. Вы это увидите, вот смотрите, видите, тут 2 галочки, раз и раз. И вот следующую, к примеру, прибавку либо в эту петельку, либо в эту. То есть это именно это не имеет сильного значения. Это чтобы они так шли у вас прям одна над другой. И таким образом я провяжу еще 7 рядов, то есть всего 8 рядов у меня с вот этими прибавками. Вы смотрите по своей руке, возможно, у вас здесь рука более узкая, у кого-то еще шире. И таким образом встретимся через 7 рядов. Вот смотрите, покажу для примера. К примеру, вот я сейчас довязываю 3-й ряд с прибавками. Вот видите, вот 2 галочки. И вот 2 галочки в одну. И также я сейчас вот сюда провяжу еще одну прибавку. То есть для понимания, чтобы вам было наглядно видно, как это делается. И точно так же, то есть вот так у вас прибавочки должны быть одна над другой. Так, смотрите, что получилось. Мы провязали еще 8 рядов с прибавками. То есть вот у нас она сбоку получается. Вот. Для нашей ручки, вот для большого пальчика, чтобы ему комфортно было. Вот. То есть это вот это увеличение. Если у вас другая ручка, к примеру, опять же повторюсь, узенькая, возможно, вот эти прибавки вам не понадобятся. То есть вы вяжете это же количество рядов, то есть до вот этого места, сейчас мы будем уже вывязывать пальчик, до вот этого места вяжете просто от резиночки и до сюда, просто без прибавок, обычным полотном, столбиками, без накида по кругу. А так примеряйте каждый раз на ручку, чтобы вас все устраивало, как сидит варежка, вот. То есть она у меня не свободная, облегает. Все, мне все нравится. И сейчас будем вывязывать пальчик. Вот мы закончили ряды с прибавками. И сейчас нужно провязать один ряд, просто столбики без накида, без каких-либо прибавок. Возможно, этот ряд вам не понадобится вывязывать. Мне он нужен просто, чтобы еще повыше сделать до вот этого места варежку. А вы смотрите сами, возможно, вам этого и не нужно. Далее вывязываем пальчик. Как мы это делаем? Мы надеваем нашу варежку так, чтобы вот уже вот этот край нашей варежки уже был в этом месте. И можно вот такой скрепочкой соединить варежку, пальчик на варежке там, где вам будет удобно. То есть вот таким образом, чтобы было удобно. Смотрите, я соединила там, где мне будет удобно вывязывать мой пальчик. Между булавкой, то есть полных петелек, у меня получилось 13. То есть вот отсюда до сюда у меня чистых 13 петелек. Сейчас делаем так. То есть вот где у нас закончилось вязание, как бы сбоку, да. Сейчас провязываем до того места, откуда у нас торчит булавка. До этого места провязываем просто столбики без накида. У меня это получилось 1, 2, 3, 4, 5. Еще 5 столбиков. В то место также, откуда вылазит булавка, я продеваю крючок
тоже делаю столбик без накида. И набираю цепочку из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. У вас это количество может быть разное, в зависимости от того, то есть насколько хотите, чтобы вот здесь было узкое расстояние. Для меня комфортно, то есть вот такое количество петелек. И вставляем крючок вот с этой стороны, где у нас булавка была с этой стороны. Также сюда провязываем столбик без накида. Просто подсоединяем нашу цепочку из воздушных петелек. Все, подсоединили. Булавку можно убрать, она просто нам помогала скреплять. И сейчас мы будем заниматься только пальчиком. То есть смотрите, вот что у нас получилось. Сейчас будем вязать вот по кругу, по пальчику, то есть по вот этому полотну и по воздушным петлям. У меня это получилось по варежке и по петлям воздушным всего 20 столбиков без накида. И сейчас провязываем так 2 ряда без изменений, то есть вот отсюда до сюда и еще раз второй ряд. Так, подошли к воздушным петелькам. Так, вот по полотну провязываю последнюю петельку. Нет, вот еще одна. И точно так же провязываем по петелькам нашей воздушной косички. То есть, смотрите, можно вязать не за одну из стеночек косички, потому что она будет очень вытянутая. Вот. И вот тут будет большое отверстие. А как можно вязать так, как мы обычно вяжем, вот за задние вот эти дужки косички. Так, вот по пальчику мы провязали 1 ряд, столбики без накида. У меня это получилось 20 петелек. И сейчас еще 1 ряд я провяжу 20 петелек. А теперь маркер вот отсюда мы можем убрать, здесь он нам уже не нужен. Его мы можем переставить сюда, чтобы понимать, где у нас примерное начало рядов, чтобы ориентироваться по этому маркеру. Просто для удобства. В следующем ряду мне нужно сделать одну убавку сбоку варежки. То есть вот как бы начало нашего ряда. Сейчас я провяжу до вот этого места у варежки. Здесь делаю одну убавку и провяжу до конца ряда. То есть смотрите, сейчас вяжем столбики без накида, как обычно. Потом вот сложили ровно пополам варежку. И вот тут образовываются две петельки ровно посередине, которые мы должны объединить в одну. Как делается убавка? Продеваем в одну из петелек крючок, вытаскиваем рабочую нить, 2 петли на крючке. В следующую петельку продеваем крючок, вытаскиваем рабочую нить, 3 петельки на крючке и одной нитью продеваем через все 3. То есть у нас из 2 петелек получилась 1. И это и называется убавка. И сейчас я вяжу до конца ряда. Зачем я сделала эту убавку? Для того, чтобы вот эта часть по пальчику, вот эта часть, она у меня не расширялась сюда. Сейчас мы уже будем выводить так, чтобы вязание шло вертикально вверх. Далее, следующий ряд, я буду делать убавку уже с этой стороны. То есть сейчас от начала ряда я провяжу просто столбики без накида. И вот здесь где-то посерединке, с внутренней части пальчика, я сделаю одну убавку. Вот мы довязали до внутренней части пальчика, сложили опять же так пополам, и вот тут образовались посерединке ровно 2 петельки, из которых мы сейчас сделаем убавку, так же как и в предыдущем ряде. То есть через одну продеваем, через вторую, и все 3 петельки на крючке одной рабочей нитью. И довязываем вот до конца ряда. И следующие 2 ряда я повторю как предыдущие 2. То есть сейчас я провяжу до боковой части варежки, сделаю тут одну убавку, дойду до конца ряда. В следующий ряд я сделаю убавку с внутренней стороны. То есть с начала ряда довяжу до внутренней стороны, сделаю здесь убавку и вернусь в начало. Для чего мы делали эти убавки? То с этой стороны, то с внутренней. Тем самым я корректировала объем пальчика. То есть там, где мне нужно убрать излишнюю ширину, я
убавляла. А так вы примеряете каждый раз на ручку и смотрите все индивидуально по своему пальчику. Я вам объясняю принцип, как это можно делать, то есть корректировать полноту изделия именно путем добавления убавок в том или ином месте. Далее я вяжу 4 ряда без изменения по кругу, то есть без убавок, без прибавок. 4 ряда. Провязали 4 ряда. У вас это может быть другое количество рядов. Каждый раз примеряйте. Я примеряла каждый ряд и смотрела, как мне нравится, не нравится. И в зависимости от этого корректировала вязание. А так, сейчас на данном этапе я уже буду заужать пальчик, то есть уже начинать его закрывать. Для этого сейчас 2 ряда я буду провязывать таким образом. Смотрите. То есть я провяжу 1 столбик без накида, 1 убавку, 1 столбик без накида, 1 убавку. И так до конца ряда. И таким образом вяжем 2 ряда. Провязали 2 ряда, чередуя столбик убавка, столбик убавка. Получилось вот такое отверстие. То есть вы опять же примеряете каждый ряд, смотрите, все ли хорошо сидит, не давит ли на пальчик. Все померили, если все устраивает. Отрезаем пряжу, вставляем небольшой хвостик. Вытаскиваем через петельку пряжу. Продеваем вот этот наш кончик пряжи в иголку с толстым ушком. И также по часовой стрелке продеваем в каждую петельку, как бы изнутри наружу. Следующую петельку изнутри наружу. И вот так все петельки, которые остались у нас вот в этом кружочке. Сейчас можно уже стянуть. Все, вот так у нас стянулся наш край пальчика. Эту ниточку прячем внутри. Пальчик можно вывернуть наизнанку, чтобы спрятать нашу ниточку внутри. Ну так, любым способом просто можно спрятать ее в петельках и завязать на узелок. Все, наш пальчик готов. Красивый со всех сторон. То есть, смотрите, там, где у нас заужается, и когда мы стягиваем отверстие, здесь должно остаться где-то не больше 7-8 петелек, чтобы мы могли его стянуть, и у нас получилась красивая макушка пальчика. Далее будем вывязывать вот эту часть варежки. Эта часть варежки, то есть вот эта самая простая, здесь не будет ни убавок, ни прибавок, то есть вяжем просто прямоугольником по кругу. А сейчас единственное, нужно удобно соединить вот эту часть и с пальчиком сделать переход, обвязать первый ряд, а все последующие ряды уже будут легко вязаться. В любом месте подсоединяем нашу нить, ну вот, к примеру, от пальчика петельки 2-3. Берем вот нашу нить, продеваем через петельку и делаем воздушную петельку. Вот этот маркер можно не убирать, он тоже как бы будет символизировать начало ряда, чтобы, то есть, не забывать, где мы начали ряд. И вяжем наш первый ряд. Так, смотрите, вот мы подсоединили ниточку, к примеру, вот следующая петелька, столбик провязываем. Далее ищем. Вот как бы тоже наша петелька, в нее провязываем. Далее вот у нас как бы уголок, прям где соединяется пальчик, и вот где по другим 4 пальцам. Тоже здесь примерно на глаз найдите удобную петельку. Ну, например, вот она прям в уголочке. Подсоединитесь в нее, и также столбик без накида. Далее уже по пальчику. То есть вот сейчас мы будем по пальчику вязать это по той цепочке, которую мы набирали, когда вывязывали пальчик. Здесь чуть-чуть неудобно, может быть. Можно взять крючок поменьше, чтобы удобно было вытаскивать петельки. И потом здесь уже поменяем на обычный наш крючок. То есть смотрите, чтобы вот здесь, в этой области, не образовывалась дырка большая. К примеру, вот следующая петелька. Далее.
И уже когда подошли к полотну, здесь уже можно поменять на наш обычный крючок, которым мы вязали все время. И вяжем так до конца ряда, до маркера. Провязали один ряд, который сложный, чтобы соединиться с пальчиком. Далее будет все очень просто. Вы уже вяжете нужное количество вам рядов. То есть, опять же, надеваете варежку и смотрите, до какого места вы хотели бы, чтобы вот у вас была вот эта часть варежки. Я ее провязала вот примерно до начала ногтя на мизинце. То есть, а вы ориентируетесь уже, как вы хотите, либо повыше, либо поменьше, чтобы пальчики побольше торчали. Это уже на ваше усмотрение. У меня это 13 рядов. Сейчас вяжем просто по кругу 13 рядов вверх. Если кто вяжет по таким же параметрам, как у меня, то вот здесь у меня получилось где-то 38-39 петель. Итак, я довязала 13 рядов, просто по кругу, столбики без накида. Вот что получилось. И сейчас мы можем оставить край просто обычной косичкой, а можем его красиво оформить. То есть вот так. И также, если мы обработаем край любым способом, например, вот таким, как рачий шаг, то вот эта резиночка не будет впоследствии сильно растягиваться и будет хорошо держать форму. То есть можете оставить, в принципе, и в таком виде, но я сейчас вам покажу, вот как вязать вот такой рачий шаг по контуру варежки. Вот мы закончили вязать наши ряды, не отрезая ниточку, мы продолжаем вязание. То есть сейчас мы будем вязать в обратном направлении. Смотрите, вот провязали последний столбик, сделали петельку подъема. И вот в эту петельку снаружи вовнутрь, через всю петлю, продеваем крючок, достаем оттуда нить, вот так перекручиваем крючок. У нас 2 петельки на крючке. И одной нитью проводим через 2 петли. Вот следующая петелька. Проводим снаружи вовнутрь. Вытаскиваем крючком нить. 2 петельки на крючке. Провязываем через 2 петли. Далее следующая петелька. Следующая. И вот у нас уже вырисовывается вот такой рисунок. И вот так вяжем до конца ряда. Подошли к началу нашего ряда. Вот последняя петелька. Провязываем в нее. И провязываем вот в ту петельку, вот, которая следующая смотрит на нас, чтобы завершить вязание. Продеваем крючок в петельку, вытаскиваем нить и сразу же в нашу нить на крючке. То есть вот так закрываем вязание. Нить обрезаем. Вытаскиваем ниточку. И с помощью иголочки прячем нити внутри варежки. Обвязка готова. И до этого момента мы связали 2 абсолютно одинаковые детали варежки. То есть у вас должна получиться абсолютно идентичная вторая деталька. Сейчас будем вывязывать вот эту нашу крышечку, закрывающую наши пальчики. К примеру, это наша правая варежка, чтобы просто легче было ориентироваться. Смотрите, у меня здесь по кругу получилось 38 петель. Соответственно, здесь сейчас мы наберем 38 петель по тыльной стороне варежки. То есть вот тут сейчас я вам покажу. 38 делим на 2, 19 столбиков я провяжу здесь. И 38 минус 19, еще 19 остается на вот эту часть. Еще момент, в каком месте присоединять, выше, ниже, смотрите сами. Но, к примеру, если мы бы сделали вот тут выше, и вот тут была бы дырка. При вот таком распрямлении ладони у вас будет постоянно оголяться вот эта часть пальчиков. Поэтому я советую где-то вот на таком расстоянии, можно даже пониже начинать вывязывать вот этот клапан. Складываем варежку ровно пополам и примерно с вот боков, где вот мы сложили, вот отсюда до сюда, сейчас будем провязывать столбики без накида вот в эти ножки от столбиков вот в нашем полотне.
Для этого можно взять крючок чуть-чуть поменьше, чтобы удобно было зацеплять столбики. И вот, к примеру, отсчитываем вот первый, второй. Вот после второго ряда подсоединяем за ножку столбика нашу ниточку. Продеваем через петельку и закрепляем петлей. Далее по прямой будем вязать в каждый столбик, вот за ножку каждого столбика. Вот мы сейчас провязали первую петельку. Далее вяжем вот ножка столбика, столбик без накида, второй, далее вот следующий, это третий, далее и так вяжем до следующего сгиба варежки. Я провязала 18 столбиков без накида по наружной части рукавички. И далее берем обычный наш крючок, который мы вязали все время, и добавляем оставшееся количество петель. То есть у нас тут было 38, то есть у меня было здесь 38, у вас это может быть другое количество. Здесь мы провязали 19, у вас также может быть другое количество. И окружность 38, вычитаем количество провязанных петель, остается 19. И этим самым я набираю 19 воздушных петель. Набрали 19 воздушных петель. У вас это может быть другое количество петелек. Смотрите, чтобы не перекрутилась косичка. И вот таким образом, просто чтобы удобно было соединять, подсоединяем в самую первую петельку, там, где мы начинали вывязывать наш клапан. Просто подсоединяем в первую петельку и вывязываем столбик без накида. И сейчас без изменений я провяжу 5 рядов по вот этой окружности нашей образовавшейся. То есть здесь и вот здесь по нашей воздушной цепочке. Всего провяжу 5 рядов. То есть вот мы как бы подсоединились. И я сейчас вывяжу вот эти 5 рядов. То есть берем и вот так продолжаем вязать в каждую петельку столбик без накида по кругу. Итак, мы довязали 5 рядов нашего вот этого клапана. Вот он. И сейчас, уже начиная с последующего ряда, мне уже нужно будет делать убавки. То есть вот тут уже у меня нужно заужение варежки. Вы смотрите сами, каждый раз примеряйте. И по подобию также заужайте так, как нужно именно по вашей ручке. Смотрите, пусть этот маркер останется, чтобы мы помнили, что примерно здесь начало ряда. Следующий ряд я вяжу с 2 убавками с обеих сторон. То есть здесь ровно сбоку 2 убавки, и здесь ровно 2 убавки. То есть 2 столбика вместе, 2 столбика вместе. Это 2 убавки. Добрались до нашей первой пары 2 убавок. Смотрите, вот, ну, как и обычно делаем, через одну петельку, через вторую петельку, все 3 вместе, и тут же следующая, вторая убавка. Все, так мы провязали попарно 2 петли вместе, это у нас получилась убавка. Также вяжем, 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 и здесь также 2 убавки. Следующий ряд я провяжу таким образом. По бокам я сделаю по 1 убавке. То есть провяжу сейчас сюда, сделаю 1 убавку, провяжу сюда, сделаю здесь 1 убавку. Когда мы вывязываем именно вот это место, где наш убавляется носик нашей варежки, примеряйте варежку каждый ряд, чтобы смотреть, где нужно сделать убавку. Вот в данном месте следующий ряд я сделаю так. Провяжу здесь просто столбики без накида, а здесь в конце ряда, ровно сбоку, я сделаю 2 убавки. То есть вот тут широковато мне. Тем самым я сейчас уменьшу это расстояние 2 убавками. Следующий ряд я провяжу без убавок, просто столбики без накида. Далее следующие 3 ряда я провяжу
по одной убавке по бокам. То есть провяжу сюда, сделаю одну убавку, провяжу сюда, сделаю одну убавку. Это один ряд, и таких 3 ряда. Далее мне уже нужно начать сильно стягивать кончик нашей варежки, поэтому я провяжу 4 ряда по 2 убавки с каждой стороны. То есть сейчас провяжу сюда 2 убавки, сюда провяжу, здесь сделаю 2 убавки. И так провяжу 4 ряда. Итак, все, я довязала до конца. Вот смотрите, по бокам наши убавки. Вот они должны располагаться друг над другом. И вот в конце у меня остался вот такой небольшое отверстие. Сейчас мы его просто стянем, отрежем небольшой хвостик. Так, выправляем ниточку, берем иголочку с широким ушком. И так же, как и на пальчике, сейчас будем стягивать это наше отверстие. То есть также под каждую петельку изнутри наружу. Вот так делаем по кругу до конца. Ниточку прячем вовнутрь, закрепляем ее и завязываем на узелок. Носик готов. Также вот эту часть, край вот этого клапана я советую обработать таким же способом, то есть чтобы он не растягивался со временем, потому что, видите, он состоит просто из столбиков без накида, он со временем может растянуться. То есть смотрите, я обработала и этот край также, он более прочным стал. И он не будет так подвержен сильно растяжению. Все, наши варежки-митинги готовы. А если у вас получится связать подобные варежки по вашим личным параметрам ручки, по моему объяснению, то напишите это в комментариях, мне очень интересно. Пробуйте, вяжите. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!